여러분 안녕하십니까? Здравствуйте. 우리 지난번에서 마태복음 26장에 있는 말씀을 계속하겠습니다. Мы продолжим говорить через 26 главу Евангелия от Матфея. 예수님은 겟세마네에서 기도를 하셨습니다. Иисус молился в Гефсимании, 그런데 그 제자들은 자고 있었습니다. но ученики спали. 예수님이 십자가에 못 박히시기 전에 이제 제자들이 먼저 가슴을 아프게 하죠. Прежде чем Иисус будет распят на кресте, сначала ученики ранят его сердце. 베드로가 예수님을 3번 부인하는 일도 있었고, Петр трижды отрекся от Иисуса. 또 제자들이 예수님 십자가 고통 앞에 있는 잠을 자고 있었고, И сейчас Иисус страдает, но ученики спали. 가룟 유다가 예수님을 팔권했습니다. И потом Юда Искариот продал Иисуса. 예수님 다른 고통도 컸지만 먼저 사탄은 예수님에게 줄 수 있는 모든 실망적인 걸 다 만들어주는 거예요. Да, конечно, Иисус страдал на кресте, но Сатана также и многими путями дает мучение Иисусу. 제가 복음을 한 동안도 그런 일들이 많이 있었습니다. Знаете, когда я передавал Евангелие, подобное происходило и у меня. 근데 그 중에 하나가 어떤 게 있느냐면은 내가 복음을 전한 형제 자매들로부터 마음의 아픔을 당하는 겁니다. И одно из них это когда те людям, которые я передавал Евангелие, дают мне страдания потом. 내가 대구에 있었을 때 한 번은 어떤 형제 집에 방문을 했습니다. Однажды, когда я жил в городе Тайгу, я посетил одного брата. 그 이제 고등학교를 다닌 학생이었는데요. Да, он ходил в старшие классы. 내가 문을 인기척에서 문을 열고 보니까 이제 누워 있는데 온 몸이 땀에 젖어 있습니다. Да, я видел, постучался к ним домой, но была дверь открыта, поэтому я вошел и увидел, что он 형제 лежит. 왜 그래? 형제 어디 아파? Он был весь потный, поэтому спросил, что с тобой? 예, 목사님 제가 너무 아픕니다. Он говорит, да, пастор, я немного болею. 왜 그래? Что случилось? 제가 어릴 때 개에게 물렸는데 Знаете, в детстве меня укусила собака. 그 개의 입에 그 입술에 독이 있는데 그 독이 있어서 내가 이렇게 고생을 합니다. И поэтому в их слюнях собаки был яд, и из-за этого я сильно 그러면서 이제 мучаюсь. 그 형제가 지난 막 이야기를 쭉 했습니다. И этот брат рассказывал о прошлой жизни. 형제야, 우리가 예수님을 바라봐. Я сказал, брат, давай будем смотреть на Иисуса. 우리는 약하지만 약한 사람이 예수님이 우리와 같이 계시기 때문에 무슨 일도 이길 수 있어. Да, мы слабые люди, но если будет с нами Иисус, то мы все сможем 그래서 제가 преодолеть. 형제에게 하나님 있는 믿음을 얘기하면서 기도를 했습니다. И я ему передавал слова веры и молился за него. 그 형제가 몸이 다 그 다음 날 가면 깨끗하게 나 있습니다. И на следующий день он был совсем здоров. 목사님 너무 감사합니다. Он сказал, пастор, спасибо вам 목사님 большое. 기도하는데 내 몸이 깨끗하게 나았어요. После вашей молитвы мое тело стало 정말 здоровым. 하나님 앞에 감사합니다. Я очень благодарю перед Господом Богом. 그래, 지금까지 몸이 아파서 이제 공부도 하고 주님을 잘 섬겨야 돼. Я сказал, ты до сих пор из-за того, что был слабым здоровьем, поэтому плохо учился, но теперь служи Богу. 목사님 감사합니다. Он сказал, да, пастор, 이렇게 хорошо. 기도해주고 И 돌아왔습니다. я молился и ушел, 그 вернулся 다음 домой. 날이 주일이었는데 И в следующий день, это было 그날 저희들 воскресенье, 교회는 성도들이 몇 명 되지 않아서 и в то время у нас не так много братьев-сестер было. 그 형제를 기다렸습니다. И поэтому я очень ждал этого 오늘 그 брата. 형제가 그 병이 걸려 나은 간증도 하면 좋겠다 그런 생각을 가지고 있는데 Я подумал, будет так хорошо, если он будет свидетельствовать о том, что он выздоровел от болезни. 예배 시간이 돼도 안 왔습니다. Но пришло время собрания, но он не 예배 пришел. 마칠 때 기다려도 안 왔습니다. И даже к завершению собрания он не 결국 пришел. 그 형제는 그날 교회 예배에 참석하지 И 않았습니다. в тот день этот брат не участвовал на собрании. 내가 무슨 일이 일어났나 또 더 아파졌나? Я подумал, может что-то случилось, может болезнь 그래서 제가 ухудшилась. 이제 그 집을 찾아갔습니다. И поэтому я снова навестил его. 열심히 공부를 하고 있습니다. Он усердно учился. 형제 오늘 왜 예배 안 나왔지? Я спросил, брат, почему вы не пришли на собрание? 그럼 형제가 깜짝 목사님 Он сказал, пастор, 왜? что? 목사님 제가 그동안에 계획에 물려서 막 고통하는 공부를 전혀 못했어요. Да, из-за того, что меня собака укусила, поэтому я не мог совсем учиться. 근데 이제 나가 지금 따라가도 다른 사람 따라갈 수 없고 공부를 해야 돼요. Но теперь я здоров, поэтому если я сейчас не буду учиться, тогда я не смогу догнать других. 물론 교회 예배 참석해야 할 줄 알지만 Я знаю, что нужно участвовать на собрании, 난 공부가 그렇게 급한데 목사님 너무 그 예배 쪽으로 자꾸 끌려고 하세요. но для меня сейчас учеба важнее. Но вы хотите, чтобы я пришел на собрание? 저는 그러면 Пастор, 안 돼요, 목사님. Пастор, вы не должны со мной так поступать. 그러면서 그 형제 오히려 짜증을 화를 냈습니다. И он начал вдруг злиться на меня. 난 너무 가슴이 아팠습니다. Знаете, честно, мне было очень
очень больно на душе. 예수님이 병을 고쳐줬는데 Ведь Иисус исцелил его от 주일 와서 болезни. 예배를 드리고 공부해도 되는데 Он может прийти на собрание, потом учиться. 그 형제 하도 강하게 얘기해서 제가 아무 말도 못하고 왔습니다. Но что бы я ему не говорил, он не принимал, поэтому я ушел оттуда. 그 다음 주일날도 교회 오지 않았습니다. На следующее воскресенье он тоже не 그 다음 пришел. 주일도 교회 오지 않았습니다. Еще на следующее воскресенье он снова не 그래서 пришел. 내가 가서 이야기를 뭘 할 만한 이야기 없었습니다. Но уже не о чем было мне говорить ему. 그리고 그 다음부터 그 형제는 전혀 교회를 오질 않았습니다. И впоследствии этот брат, он перестал ходить в 내가 церковь. 또 정말 이야기를 듣지 않으려고 했습니다. Потому что он совсем не хотел слушать меня. 오늘 내가 자기 부담스러운 존재가 돼버렸어요. И я стал для него обузой. 그러니까 이제 예수님 앞에서 예수님이 십자가에 못 박기 전에 고난도 컸지만 사는 제자들을 통해 사탄은 예수님 마음을 고통을 주려고 했습니다. Смотрите, конечно, было телесное страдание у Иисуса, но даже часть учеников сатана хотел причинить боль 그 Иисусу. 제자들을 통해서 가룟유다 예수님을 팔고 Поэтому Иуда Искариот продал Иисуса. 베드로는 예수님을 부인하고 Петр трижды отрекся от Иисуса. 그 제자들이 다 예수를 버리고 И все ученики ушли от Иисуса. 그래서 그 다른 그 제자들 예수 가운 제자들부터 받는 상처는 컸습니다. И та боль, которая идет от учеников, была велика для Иисуса. 제가 아까 처음에 얘기한 그 형제 지금 어떻게 지내는지 잘 모르지만 Я сейчас не знаю, как поживает этот брат, о котором я вам говорил только 어떨 что. 때는 제가 복음을 구원받는 형제 너무 기쁘고 즐겁고 가깝고 그랬는데 Этот брат, после того, как он получил спасение, он был для меня очень близким человеком. 어떤 때 그런 형제로 말미암아 정말 내가 섭섭할 때가 있고 정말 가슴 아플 때가 너무 많은 겁니다. Но очень часто бывало, что именно через таких братьев ко мне приходит большое разочарование, большая боль. 그럼 제가 복음 전도를 하는 동안에 사탄 항상 그런 일로 나를 실망하게 하려고 했어요. И пока я занимался делами Евангелия, Сатана всегда пытался сделать такое мне 여러분 разочарование. 베드로가 예수님 3번 부인했습니다. Смотрите, Петр трижды отрекся от 뭐 Иисуса. 얼마나 가슴이 아팠겠습니까? Вы представляете, как было Иисусу больно? 정말 그 베드로 예수님 3번 부인했고 Петр трижды отрекся от Иисуса, 가룟 유다는 예수님을 팔았고 а Иуда Искариот продал Иисуса. 그들은 또 예수 부활한 것도 믿어주지 않았습니다. И даже ученики не поверили, что Иисус воскрес. 주님의 그런 아픔이 있었듯이 Смотрите, как у Иисуса была такая боль. 저도 제가 저를 통해서 복음을 이제 구원받은 형제하면 하나 둘 일어나기 시작했습니다. Да, через меня люди начали получать спасение, появлялись братья и сестры в церкви. 그 막 그때 형제 구원받고 얼마나 기쁘고 즐거웠는지 모릅니다. Знаете, вы не представляете, как мне было радостно, когда люди получали спасение. 사탄은 얼마나 지혜로운 존재인지 Но Сатана — это такое мудрое 그렇게 기쁘고 существо. 감사한 형제하면 마음에 역사해서 Тех братьев, сестер, которые так благодарили Богу, начал действовать сатана. 이 하나님의 그 종을 대적하고 먼저는 형제를 거역하고 그래서 아픔을 주고 실망을 주는 경우가 너무 많습니다. И очень часто давала разочарование и отчаяние через этих братьев мне. 정말 그 베드로만 예수님 부인한 게 아니고 Смотрите, не только Петр отрекся от 가룟 Иисуса, 유다는 예수님 판 게 아닙니다. и не только Иуда Искариот продал 오늘날도 Иисуса. 하나님을 따르는데 예수님을 고통을 주기 위하여 사는 제자들의 마음을 예수 대적하고 숨고 그래서 더 아픔을 더 준 것이죠. Да, а через других учеников, также как через то, что они прятались, сатана причинил большую боль Иисусу. 그래서 제가 보면 사탄이 너무 지혜롭다는 생각이 듭니다. И когда я вижу такой момент сатана, мне кажется, сатана очень мудрый. 어떻게 예수님의 이름으로 죄 사함 받고 하는 성령을 모신 사람이 Да, потому что как те люди, которые приняли Иисуса Христа в свою 저렇게 душу, 하나님의 말씀을 대적하고 반대하고 핍박할 수가 있으랴. могут противиться Господу Богу и устраивать такие гонения. 사탄은 우리가 생각하는 그것보다 훨씬 더 큰 악을 행할 수 있는 능력을 가진 자입니다. Сатана — это тот, который имеет такую силу, который может 그런데 совершить зло. 여러분들이 사탄의 음성을 들으면 Но когда вы слушаете голос сатаны, 여러분들 얼마든지 하나님을 대적하고 하는 거스르는 그런 사람으로 우리가 변해간다는 것입니다. то легко мы можем измениться и стать такими людьми, которые противятся Богу. 기독교 역사를 읽어보면 Если мы посмотрим историю 환난과 христианства, 핍박 가운데 있던 형제들은 те братья, которые были во время гонений и 그때 страданий, 이제 자기를 대적하는 어떤 종교 뭐 대직자가 두려운 게 아니라 자기 동료들이 두렵다는 이야기를 합니다. они часто говорили, что они боятся не каких-то гонителей, а своих товарищей. 정말 믿은 형제들이었는데 Потому что они доверяли им. 믿은 자매들이었는데 Это была сестра, которой им 이게 доверяет. 사탄이 그들의 마음을 움직여서 Но сатана действовала у них. 형제를 대적하고 고통을 주로 그렇게 이끌어 간다는 거죠. И они устраивали гонения и страдания. 예, 저도 복음을 전하면서 Знаете, также я, когда я служил 다른 Евангелию, 사람이 내가 복음을 전한 사람, да, те люди, которым я передавал 기뻐하고 Евангелие, 즐거워하던 사람, те люди, с которыми мы вместе 같이 радовались, 기도하고 뜨겁게 주를 사랑하던 형제 자매가 어느 날 사탄변에 속해서
우리를 대적하고 복음을 비판하는 걸 봅니다. Я мог увидеть, что те братья и сестры, которыми мы вместе молились Господу Богу, они вдруг стали против меня и начали 그때 противиться. 저는 정말 고통스럽고 괴로웠습니다. Тогда мне было очень мучительно, я чувствовал ваши страдания. в 그런데 душе. 예수님이 십자가에 못 박힐 때 그때 제자들의 모양을 보면 Но когда я вижу на вид учеников, когда Иисус был распят на 그러나 кресте, 누가 예수님을 따랐습니까? скажите, кто в этот день следовал за 십자가에 못 Иисусом? 박기 전까지는 그들은 내가 죽어도 주를 부인하지 않는다고 말했어. До распятия Иисуса на кресте все говорили, что они не оставят 십자가에 Иисуса. 못 박히고 나는데 그들 다 예수님 버리고 도망갔어. Но когда Иисуса распяли на кресте, все оставили Иисуса и 생각을 убежали. 할수록 주님은 너무 고통스럽고 괴로웠습니다. И когда Иисус об этом думал, он очень сильно 그런데 страдал. 그들이 그건 정말 예수 대적이 된 게 아니고 Но это не настоящее было их страдание. 예수 다시 부활했을 때 그 돌아 정말 귀한 하나님의 종이 돼서 복음을 섬기는 걸 볼 수가 있습니다. Потому что когда Иисус воскрес, то мы можем увидеть, что они служили ради драгоценного 그래서 여러분 Евангелия. 우리가 구원받은 하나님의 자녀들이라도 Если мы являемся сынами детей Господа 이런 Бога, 어려움이나 핍박을 당하는 경우가 많이 있습니다. но очень часто подобные трудности и гонения устраиваются нас. 만약에 여러분이 어디 가서 복음을 전해도 Неважно, где вы будете передавать Евангелие, 그냥 여러분 세상적인 이야기하고 좋은 도덕 이야기하고 핍박이 없습니다. если вы просто говорите будете мирские вещи или какие-то хорошие вещи, тогда не будет 여러분이 гонений. 전가하는 복음 속에 하나님 함께 역사해서 Но если в том Евангелии, которое вы передаете, если Бог действует, 여러분의 말씀 듣는 사람 가운데 거듭나고 제사받는 역사가 일어난다면 если через вас люди будут получать спасение и рождаться свыше, 사단은 반드시 우리를 핍박하고 대적할 것입니다. тогда Сатана обязательно будет устраивать 그런데 누구를 гонения. 통해서 우리를 핍박하겠습니까? Но через кого он будет устраивать 예수는 гонения? 누가 팔았습니까? Скажите, кто продал 누가 Иисуса? 예수님을 부인했습니까? Скажите, кто отрекся от Иисуса? 누가 예수님을 대적했습니까? Кто стал противником 예수는 Иисуса? 멀리 떨어진 사람들이 아니었습니까? Это разве были люди, которые были далеки от 바로 Иисуса? 예수님의 12 제자 중에 한 사람들이었어요. Нет, это были из 12 учеников 사단은 Иисуса. 지금도 교회 안에서 자기 생각을 믿는 사람들의 마음의 역사에서 И также сейчас у людей, которые верят своим мыслям, 자기 생각을 따라 살다 보면은 если они следуют за своими 이 мыслями, 사람들 자기도 모르는 하나님을 대적하는 자가 돼 있고 люди сами не замечают, как становятся противниками Бога. 하나님 거스르는 자가 돼 있는 모양을 많이 볼 수가 있습니다. И мы можем увидеть, что они идут против Господа Бога. 근데 예수님은 그것을 사랑으로 다 다시 감싸고 받아주는 걸 볼 수가 있습니다. Но также мы можем увидеть, что Иисус с любовью это все покрывает и принимает. 예수님께서 이제 베드로를 찾아가죠. Иисус, он приходит к Петру. 갈릴리 바닷가에 고기 잡으러 간 베드로를 찾아갑니다. Петру, который пошел в Галилею, чтобы ловить рыбу. 정말 거기서 안드레나 요한이랑 전부 함께 만나죠. И там он встречается с Андреем, с Иоанном. 예수님을 대적하는 그런 사람 다시 변케해서 Чтобы те люди, которые противились Иисусу, изменились 귀한 снова. 복음의 일꾼을 만드는 건 얼마나 놀라운 일인지 말로 다 할 수가 없습니다. И действительно, словами трудно описать, насколько удивительное деяние Иисус делает через них. 우리도 복음을 대적하는 사람도 될 수 있고 Смотрите, мы также можем стать теми, которые противятся 우리가 정말 Евангелию. 핍박하는 사람, 남을 정말 대적하고 고통스럽게 하는 사람이 될 수도 Мы можем 있지만 стать теми людьми, которые причиняют боль и гонения людям. 반대로 우리도 핍박을 받고 고난을 당한 사람도 될 수가 있습니다. Но и также мы можем стать теми людьми, которых будут гонять, которым будут 사단은 причинять боль. 너무너무 지혜로워서 Сатана очень-очень мудрый. 자기 생각을 믿고 자기 생각을 따르는 사람들에게 Поэтому тем людям, которые следовали за своими мыслями и верили в себя, 하나님을 대적할 수밖에 없는 좋은 지혜를 넣어서 하나님을 거스리도록 하는 일은 너무 능숙하다는 것입니다. дает мысли, чтобы они противились Господу Богу. В этом Сатана просто 그래서 профессионал. 지금 예수님 당시만 이런 사람들이 있는 게 아니고 Именно поэтому не только в период жизни Иисуса были 옛날 такие 로마 люди. 교회에도 그런 핍박이 있었습니다. Такие гонения были во время римского 그리고 그들 правления. 대부분의 핍박이 있을 때 И каждый раз, когда были гонения, 이방인들로부터 받는 핍박도 있지만 были гонения от язычников. 가룟 유다처럼 예수님과 함께하던 사람들이 예수님 핍박했던 것처럼 Но как Юда Искариот, как те люди, которые были вместе с Иисусом, противились. 여러분 우리가 하나님 잘 섬기는 우리 속에 우리를 대적하는 사람이 많이 이런 걸 정말 기억할 수가 있습니다. Да, мы точно можем увидеть, что есть многие проблемы в нас. 그러다 이제 그들이 정말 돌이켜서 돌아왔을 때 많은 변화를 입죠. Да, но когда эти люди меняют свою душу, они меняются. 우리 형제 하나는 교회를 떠나갔습니다. Один брат ушел из нашей 그리고 церкви, 교회를 대적하는 사람들과 마음을 합쳤습니다. и он соединился с людьми, которые противились нашей 교회를 церкви. 대적하고 막 그렇게 했습니다. И он противился церкви. 근데 이 형제가 교회를 떠나고 나니까 Но после того, как этот брат ушел из церкви, 자기가 성경을 읽지만 성경 말씀이 들어오지 않는 거예요. хотя он читал Библию, но слово не попадало в его душу.
마음이 점점 더 강팍해지고 Его душа становилась 이제 자기도 ожесточенной. 뭐 교회를 싫어하는 말을 하기 시작하고 И сам не заметил, как он противится церкви и гоняет церковь. 하나님을 대적하기 시작했어요. И он начал противиться Богу. 이제 복음을 전할 힘도 없고 Уже не было силы передавать Евангелие. 성경일도 마음에 들어오지 않고 Хотя читал Библию, но слово не попадало в его душу. 너무너무 고통스럽고 그랬습니다. Из-за этого он очень-очень страдал. 이제 시간이 흘러가서 점점 더 고통이 심해졌습니다. И чем больше времени шло, страдание росло. 이제 막 저녁이 되는 게 너무 괴롭습니다. И ему было большим мучением, когда наступала ночь. 낮에는 그냥 일할 때 몰랐는데 Днем, когда он работал, не замечал 일을 этого. 마치고 저녁을 먹고 저녁 나면 너무너무 고통스럽습니다. Но после работы, когда он ел ужин, все, потом страдание 아내와 приходило. 갈등도 굉장히 커졌습니다. И спор между ним и супругой был очень большим. 날마다 마음이 황폐해지는 걸 느낄 수가 있습니다. И каждый день он чувствовал, что его душа становится пустой. 뭐가 제대로 되는 게 없고 정말 어려운 일만 계속 닥쳐서 У него все падало с рук, и ничего не устраивало в жизни. 아내 보기에 미안했습니다. Ему было очень стыдно смотреть на жену. 혼자 밖으로 나갔습니다. Поэтому он вышел на улицу. 캄캄한 밤길을 걸으면서 И идя по ночной улице, 너무너무 고독하고 да ему было очень-очень 너무너무 одиноко. 괴롭고 Он очень сильно страдал. 너무너무 슬퍼서 Ему было очень печально. 울면서 나를 밤을 새우곤 했습니다. Поэтому он в слезах, он плача проводил ночь. 형제가 다시 교회로 돌아왔습니다. И затем этот брат снова вернулся в церковь. 교회 와서 이제 복음을 전하고 И он начал передавать Евангелие. 말씀을 들으면서 И в первую очередь он начал слушать Слово. 너무 말씀이 새롭게 그 마음에 와닿았습니다. И Слово удивительным образом подошло к его душе. 내가 아는 부인은 한국에서 이제 결혼을 했습니다. А одна моя знакомая женщина, она вышла замуж в Корее. 이제 결혼하고 난 뒤에 이제 남편은 미국으로 건너갔습니다. После того, как они поженились, ее муж уехал в 이 Америку. 자매는 혼자 이제 시집에서 시집부모도 같이 살고 있습니다. Она просто с родными осталась в Корее. 그 당시는 이제 가서 영주권을 얻고 그다음에 비자를 2년이라는 세월이 걸렸어요. В то время нужно было 2 года, чтобы получить вид на жительство. 이 부부는 2년 동안 서로 떨어져 있어야 했습니다. И на протяжении 2 лет они должны были... 남편은 미국에 가 있고 Муж находился в Америке, 아내는 한국에서 살고 있습니다. а жена жила в Корее. 전에 옛날에 친하던 친구도 아무도 없고 이제 정말 낯선 시부모들하고 살고 있는 너무너무 괴로웠습니다. Да, и теперь у нее не было ни одного знакомого, она жила с родителями мужа, поэтому было очень тяжело. 이제 정말 잠이 잘 오질 않았어요. И она не могла нормально спать. 너무 괴로웠습니다. Она очень сильно страдала. 점점 마음이 죽어가는데 Ее душа начала умирать. 이 자매가 너무너무 영적으로 정신적으로 황폐해져 갔습니다. В духовном плане она стала очень-очень бедной. 이제 2년이 지났는데 Прошло 2 года. 이제 미국으로 돌아갈 때가 되었습니다. Пришло время вернуться в Америку. 근데 자기는 완전히 정신적으로 병이 들었습니다. Но в психическом состоянии она была почти больной. 기쁨도 없고 행복한 것도 없고 즐거움도 없습니다. Не было ни радости, ни веселья, ни счастья. 마음에 있는 소망이나 소망 다 말라버렸습니다. Вся надежда, которая была в ее душе, высохла. 이 부인은 그냥 하루하루 사는 그래 고통스러웠습니다. И для нее проживать один день это было большое мучение. 매사 귀찮았습니다. Во всем она чувствовала лень. 옛날에는 좋은 걸 보면 마음이 살아났는데 Раньше, когда видела хорошее, ее душа оживала. 좋은 걸 봐도 좋지 않습니다. Но теперь, даже если видеть хорошее, ее душа не 그냥 оживает. 하루하루 어렵게 살아가고 있었습니다. Просто день за днем она жила в трудности. 근데 어느 날 언니가 전화를 했습니다. Но однажды сестра ему сказала: 네가 미국으로 가면 우리 다시 만날 때가 있겠나? если ты уедешь в Америку, разве мы сможем снова 미국으로 встретиться? 떠나기 전에 우리와 한 2달만 있다 가라. Давай, прежде чем улетишь в Америку, 2 месяца побудь с нами. 그래서 미국 떠나기 전에 언니 집에 2달만 있기로 하고 언니 집으로 왔습니다. И она решила 2 месяца прожить у сестры перед тем, как 언니가 улететь. 동생을 보니 너무 불쌍했습니다. И когда сестра смотрела на нее, ей было очень 동생의 жалко 마음에 ее. 소망이란 것도 없고 기쁨이란 마음 자체가 없는 것처럼 보였어요. Увидела, что у младшей сестры уже нет никакой надежды, ни радости в душе. 언니는 동생을 뜨겁게 사랑했습니다. И старшая сестра очень любила свою сестру 그래서 младшую. 언니가 늘 데리고 이제 백화점도 데리고 다니고 И вместе с ней она ходила по магазинам, 시장도 데리고 다니고 ходила на рынок. 교회를 데리고 왔습니다. И затем привела в церковь. 이제 교회에 와서 이 자매가 이제 언니가 동생과 같이 교회 예배에 참석합니다. И вместе с сестрой она участвовала на собрании. 그리고 이제 주일 예배를 드리고 И они послушали слово во 주일 время 예배, воскресного 저녁 собрания. 예배 데리고 오고 И вечером они побыли. 그리고 이제 또 화요일날 금요일 구역 예배
부인에 참석을 했습니다. И во вторник и четверг они участвовали на сестринском собрании. 이상한 것은 그 부인의 마음이 다 죽고 절망 속에 있었는데 Но удивительно, ее душа, она почти умирала, я находилась в отчаянии. 하나님의 말씀을 들으면서 하나님의 말씀 들으면 그 부인의 마음이 점점 살아나기 시작했어요. Но когда слово Господа Бога начало попадать в ее душа начала оживать. 너무 놀라운 일들이 일어났습니다. Удивительные вещи начали происходить. 이제 미국으로 돌아갈 때가 됐습니다. Теперь пришло время вернуться в 이 Америку. 자매가 어느 날 이제 미국으로 떠나기 전에 마지막 저희들 예배를 드렸는데 И прежде чем уехать, она участвовала на последнем собрании. 주일 예배 시간에 그 자매가 와서 자기 간증을 하기 시작했어요. И она в воскресенье вышла и 저는 свидетельствовала. 그 간증 잘 잊어지지 않는데 Я до сих пор не могу забыть это свидетельство. 그 간증 이렇게 시작했습니다. Она так начала. 저 이제 미국으로 가기 위해 짐을 준비하는데 Знаете, я собираю вещи, чтобы улететь в Америку. 필요한 물건들 좀 사기 어제 백화점을 갔습니다. Я вчера пошла в магазин, чтобы купить необходимые 정신없이 вещи. 이제 물건을 사가지고 나오다가 Я покупала разные вещи и выходила. 백화점 쇼윈도에 비치는 자기 얼굴을 봤어요. И я увидела лицо, которое отразилось в зеркале. 깜짝 놀랐습니다. Знаете, я была удивлена. 지난 2년 동안 한 번도 웃어본 적이 없는데 На протяжении 2 последних лет я ни разу не 지난 улыбалась. 2년 동안 한 번도 즐거워해 본 적이 Ни 없는데 разу не было, чтобы 2 эти года я радовалась. 모든 게 지겹고 싫고 귀찮기만 했는데 Все меня раздражало и надоело мне. 어제 제가 백화점 쇼윈도 비친 내 얼굴을 깜짝 놀랐습니다. Но когда вчера я увидела отражение моего лица, я удивилась. 내가 웃고 있었습니다. Потому что я улыбалась. 웃고 있는 내 모양 너무 И 행복했습니다. когда я видела, что я улыбаюсь, я была очень счастлива. 내가 그 쇼윈도 비치고 있는 웃는 내 얼굴은 세상에 뭘 주고도 받고 있으면 귀한 거였습니다. Да, это улыбка, которая была у меня на лице, это то, что невозможно ни с чем поменять. 내가 언니 집에 처음 왔을 때를 생각합니다. Я вспоминаю, как я впервые приехал к сестре. 불과 2달 전이었는데 Это было всего лишь 2 месяца 나 назад. 정말 밥 먹기도 싫었고 Мне не хотелось кушать, 잠자는 것도 싫고 мне не хотелось спать. 즐거움이 없고 모든 게 죽어 있었습니다. Не было ни веселья во всем, я была почти 나는 мертвой. 내 마음을 즐겁게 해보려고 Чтобы развеселить мою 난 내 душу, 마음을 이렇게 보려고 чтобы как-то пободрить свою 얼마나 душу. 많은 노력과 수고를 했는지 모릅니다. Вы не представляете, как я старалась и трудилась для этого. 그렇지만 그게 제대로 되질 않았습니다. Но это у меня не получилось. 근데 제가 어제 쇼윈도 비친 내 얼굴을 보고 깜짝 놀랐습니다. Но когда я вчера увидел отражение в зеркале моего лица, я удивилась. 쇼윈도 비친 내 얼굴은 너무 아름답고 밝아져 있었습니다. Потому что мое лицо было очень ясное и 저는 яркое. 한참 동안 제 얼굴을 쳐다봤습니다. Знаете, я долгое время смотрел на свою улыбку. 너무 행복했습니다. Я была очень счастлива. 내가 언니 집에 와서 Когда я пришла к сестре, 일주일에 몇 번씩 하나님 말씀을 들을 수가 있어요. да несколько раз в неделю я могла слушать слово Господа 교회 갈 Бога. 때마다 목사님 말씀을 전해줬어요. Каждый раз, когда я ходила в церковь, пастор передавал мне слово. 그 말씀 내게 말할 수 있는 힘이 되고 소망이 됐습니다. И это слово стало для меня неописаемым 말씀이 силой. 내 마음에 들어와 자리를 잡는 때가 된 이후로 И после того, как слово попало в мою душу и укрепилось в моей душе, 내가 전에 없던 근심이나 두려움이 떠나가고 да, те сомнения и страх, которые были в моей душе, они ушли. 한숨을 쉬고 절망하던 내 속에 그런 거 다 떠나버렸습니다. И мое отчаяние, которое было в моей душе, оно исчезло 내 куда-то. 마음에 말할 수 있는 기쁨이 오고 소망이 왔습니다. И теперь неописуемая благодарность и надежда появилась в моей душе. 너무너무 행복했습니다. Я была очень счастлива. 그 자매의 간증을 저는 잊을 수가 없습니다. Вот это свидетельство я не могу забыть. 그리고 그 자매가 이제 미국으로 이민을 갔습니다. И эта сестра эмигрировала в Соединенные Штаты 이제 Америки. 남편을 만나 같이 이제 아파트에 살고 있습니다. Она встретилась с мужем и жила в квартире. 근데 아파트 옆집에 또 그 자매 또래 젊은 부인이 있었습니다. И по соседству с ними жила женщина ее возраста. 자주 와서 같이 이야기를 했습니다. Она часто с ней встречалась и 그 беседовала. 잡지들도 서로 나눠보고 И они делились журналами. 그다 이 부인이 아파트 옆집 아줌마한테 죄사함 거듭남의 비밀이라는 책을 빌려줬습니다. И она дала своей соседке книгу «Секрет прощения грехов и рождения свыше». 이 부인의 남편은 의사고 Ее муж это был врач. 자기 교회에서 피아노 반주를 하는데 А она играла на пианино в церкви. 어느 이 부인에게 문제가 생긴 겁니다. Но однажды появилась у этой женщины проблема. 자기 남편 친구가 이제 미국에 이제 거처를 장만하기 위해서 한 번 왔습니다. Да, друг ее мужа пришел в Америку, чтобы найти место для жительства. 남편 그
친구의 부부와 같이 와서 한 집에 살게 됐어요. И они начали жить в одном доме с другом. 그래서 그도 남편 친구 너무 반갑고 즐거웠습니다. Да, пришел друг мужа, поэтому было очень хорошо. 그래 아침 먹고 난 남편들 두 사람이 밖으로 나갔습니다. И после завтрака ее муж ушел с ним. 집에는 여자들 둘이 있었습니다. И дома остались две женщины. 이 자매가 설거지를 했습니다. И эта женщина, она мыла посуду. 남편 친구는 자기 와서 그 얻어먹는 주체에 같이 설거지하면 좋은데 Да, и подруга мужа, если бы она просто живет, поэтому если бы помогла, было бы хорошо. 집안에 손끝만은 손을 대지 않습니다. Но она ни в чем не помогает в 아침 먹으라고 손톱 хозяйстве. 갈고 있고 손톱 다듬고 있었습니다. И когда утром просыпается, она только чистила ноготь. 처음에는 그거 내가 그 아무 문제가 안 됐습니다. Сначала это не было для нее проблемой. 하루가 가고 Но день прошел, 일주일이 가고 неделя прошла, 열흘이 갔습니다. 15 дней прошло. 집에 여자들 둘이 있는데 Понимаете, дома находятся только две женщины. 근데 이제 하나는 꼭 이렇게 왕비 같고 하나는 시녀 같다는 생각이 들어요. И у нее появилась мысль, что одна живет как королева, а вторая как рабыня. 자기들 빵도 하나 안 사고 저 공짜로 얻어먹고 사는 주제에 청소도 안 전혀 혼자 있는 것보다 너무 짜증이 났어요. Когда видела, что она просто живет на халяву и ничего не делает, ей было раздражало это. 남편한테 얘기했습니다. И поэтому она сказала мужу: 저 사람 내보내라고. пожалуйста, выгони ее. 남편은 그럴 수가 없었습니다. Но ее муж не мог так поступить. 친구가 자기를 믿고 왔는데 어떻게 내보내요? Потому что эта девушка доверяет ему, поэтому приехала, 나는 как 왜 он может 그러냐고 выгнать. 물었습니다. И он спросил, почему так? 이제 아무거나 손가락을 하나 움직이지 않는다고. Вот смотри, она ничего не делала, она даже не... 그러면 어때? 당신도 지금까지 했는데 그다 접시 2개 더 닦는 게 뭐가 힘들어? Да, но ты же до сих пор этим занимался. Неужели трудно помыть 2 тарелки больше? 남자는 그렇게 얘기를 했습니다. Да, мужчина так сказал ей. 근데 이 부인은 그렇지는 않았습니다. Но ей было совсем не так. 너무 속이 미웠습니다. Ей было очень обидно из-за этого. 그래서 점점 그 부인이 미워지기 시작했어요. И ее ненависть начала расти к этой женщине. 아침에 손톱 가는 거 보면 막 짜증이 났습니다. И когда она видела, что эта женщина, она чистит ноготь, это ей раздражало. 너무너무 싫었고 Ей она очень не нравилась. 너무너무 미웠어요. И она ненавидела 이 ее. 부인의 마음에 그게 병이 되기 시작했어요. И потом это стало болезнью для нее. 어느 날 교회 갔습니다. Однажды она пошла в церковь, 교회에서 목사님 설교를 하는데 и пастор проповедовал на собрании. 원수를 사랑을 하라고 И 했어요. сказали: любите врагов 이 своих. 부인은 절대로 그 원수는 사랑할 수 없을 것 같은 거예요. Ей казалось, что врагов любить невозможно. 그때 이제 죄삼 그 책을 읽었습니다. И в такое состояние она прочитала книгу «Секрет прощения 책을 하나 грехов 읽고 свыше». 그 다음 막 전화를 저한테 국제 전화를 했습니다. И потом она, когда прочитала, она позвонила по международной связи мне. 그 부인도 구원을 받았습니다. И эта женщина также получила 우리가 спасение. 전에 절망 속에 있고 고통 속에 있던 사람 누구든지 간에 Любые люди, которые находятся в отчаянии и страдании, 예수님 앞에 나와서 когда станут перед Иисусом, 예수님을 만나면 если они встретятся с Иисусом, 마음이 변화가 되고 их душа изменится, 구원을 받는 놀라운 역사가 일어나는 것입니다. и они получат спасение. И удивительное деяние произойдет. 정말 이제 예수님 그 십자가 앞에서도 마음의 평결 유지 하나님 뜻을 순종할 수 있었던 것처럼 Да как Иисус мог даже перед крестом подчиниться Господу Богу, 하나님의 마음, 예수님 마음이 우리 속에 있을 때 когда душа Господа Бога Иисуса будет в нашей душе, 우리는 예수님이 되는 겁니다. мы сможем стать Иисусом. 예수님은 하나님의 그 성령 말씀인데다가 육신을 입으셨고 Иисус — это Слово Бога, которое получило плоть. 우리는 육신에다 하나님의 말씀을 받아들였기 때문에 А мы являемся плотью и приняли Слово 예수님 Бога. 똑같은 사람이 된 겁니다. Поэтому мы стали такими же людьми, как Иисус. 여러분도 그 예수 안에 있고 예수님을 만나고 И Иисус есть в вашей душе, и вы должны встретиться с 예수님을 Иисусом. 기뻐하면 И если будете радовать Иисуса, 여러분도 기뻐한 사람이 되고 то и вы будете радоваться. 어둠을 이기는 분들이 될 И 겁니다. вы станете те, которые преодолевают тьму. 감사합니다. Спасибо. 다음 시간에 뵙겠습니다. До новых встреч. 안녕히 계십시오. До свидания.